Она бы по первости, думаю, когда, ну, можно же сказать, да? Когда, когда пастор только начинался, я это все прослеживал, когда он приходил к вам и ел гречку. Я думаю, ничего себе. Он если... все изучал. Да, это все я изучал, и в меня это, ну. А почему он вещеваться, да? Чего? Почему? Что? что особенно в том, что ты видел в этих Что он ел гречку? Нет, это не особенно. Просто я видел, что из... Ничего, Нет. можно вообще подняться. Я говорю, Бог, а почему так у них? Что говорит сейчас? Он полностью смирился со своей проблемой, полностью. Но когда он начал находить в интернете ролики и просто свидетельства о том, что почему он говорит, что чудо, что пастор приходил к пастору Наташу и в начале церкви ел гречку. И он видит, что он когда-то даже просто гречку ел. Но сегодня есть огромные чудеса. Получается, он не полностью обречен на всю свою жизнь умереть геем. Потому что обо мне, оказывается, и в Библии написано. Это 1 Коринфянам 6.9. Там написано, не обманывайтесь ни алкоголики, ни лихаимцы, ни воры, ни блудники, ни мужеложники и не малаки. Я был в тот момент малаки, очень был изнеженным гомосексуализмом. Потом я стал мужеложником, таким обычным гомосексуализмом. И потом это было для меня как вот штамп, что все, для вас станции Божия нет. И я потом как-то прочитывая Библию, я просто все-таки я пошел до Иисуса. Вот я пришел с 5 сентября полностью в ХЦВ, вот к пастору. Вот. Пришел на служение и сказал, Бог, я вот буду за тебя держаться зубами и ногами. Я все, я вот никуда не уйду. <гадрес> а я... <гадрес> я еще не выходил. Когда он смотрел, он начал видеть какие-то библейские отрывки, и он увидел, что в Библии написано, что он уже и Царство Божие не наследуют. Его это вообще убило, он очень сильно ударил. А потом он в интернете нашел нашу церковь. Он нашел церковь и начал туда, ну, по чуть-чуть приходить. Просто ему это очень не нравилось. Но он, он чувствовал какой-то шанс, какой-то выход. И потом Бог ему показал это место. Да, я начал читать Библию. У меня была мечта с детства, с 16 лет, прочитать Новый Завет. Ну, вообще Библию. Я извиняюсь, меня... скажу одну вещь. Он приходил в протестантскую церковь в 16 лет, да, когда-то? Да, Его мама да. приводила. В протестантскую церковь она не знает. Но он туда ходил только потому, что там был красивый лидер прославления, мужчина, и он в него влюбился. Вот все и последовал за основным Вот и я когда прочитывал Библию, тоже на этих коринфянах думаю, ну ничего себе, они еще не знают, что я ну с такой проблемой. Я, ну может быть видно, но я же не говорил. Видно. Да. Видно. А -а -а. Да. Вот. А -а -а. И я смотрю одиннадцатый стих, но вы были не... но некоторые из вас были такими. Это не некоторые раз. не помнили. Да. вы, То есть там как. И некоторые из вас кто-то, вы, не кто-то, а вы были такими. Я думаю, ничего себе, это не, это не новое предложение, это не новая глава, а это просто продолжение. Вы, Про этих же, же Да, эти, вы были некоторыми такими, но вы омылись, осветились, очистились. Это <плодисмент> да, Это не... он увидел в Писании, что нужно быть мужчиной, который не наследует царство Божие. Но вот он говорит, и из вас были такие, но теперь аминьтесь. И он понял, что есть свобода от гомосексуализма. Он понял, что даже тогда, во времена апостола Павла, Бог освобождал, освобождал наркоманов, освобождал алкоголиков и освобождал гомосексуализм от лекарства.